С 4 апреля вступили в силу поправки в правила дорожного движения. Штраф грозит тем автомобилистам, которые ездят на шипованной резине без наклейки в виде буквы «Ш» на заднем стекле. Мы попытались выяснить, в чем суть этого нововведения и как реагируют на него уфимские водители. Знак «Шипы» должен быть установлен на автомобилях, которые оборудованы шипованной резиной. За отсутствие этого знака теперь предусмотрен штраф в размере 500 рублей, либо предупреждение. Этот знак относится к опознавательным и предназначен для предупреждения водителей машин, двигающихся сзади, чтобы те соблюдали дистанцию, поскольку шипованная резина значительно уменьшает тормозной путь автомобиля при экстренной остановке. Плюс желательно не забывать, что эти шипы могут просто-напросто вылетать из колес и наносить повреждения остальным участникам дорожного движения. После принятия закона социальные сети начали буквально пестрить отзывами автолюбителей. Многие не могли найти эти наклейки в магазинах. Кто-то занялся их перепродажей, а самые находчивые начали делать знаки своими руками. Кто-то клеил их из бумаги, а кто-то и вовсе просто написал слово «шипы» большими буквами на заднем стекле. По информации одного из магазинов автозапчастей города, за два дня с 4 по 6 апреля было куплено более 3000 наклеек. Хотя раньше продавалось всего около 50 штук в месяц. За всю зиму ни разу не обращались. В том, что вообще буквально два дня. Звонков очень много, спрашивают этих, но мы ни в коем случае не завозили эти буковки «Ш», у нас их никогда не было. За неделю до переобувки колес, я думаю, что это не нужно. Я, честно, сегодня об этом узнал случайно от знакомого. Я был удивлен вообще, насколько он актуален. То есть мне, как водителю, это абсолютно ничего не даст. Просто как сбор денег, может быть. Давно уже эти буквы «Ш» висят и не висят, и всем все равно. На зимний период, наверное, не надо ставить. А если летом ездить, то надо будет. Водитель видит, что буква «Ш», и будет держаться чуть подальше. А сами поставите или вы поменяли? Поставлю. Нет, не поменял еще. Поставлю. Просто не знал об этом. Будете буковку «Ш» ставить? Не буду. А у вас летняя резина? Зимняя. Но вы не будете ставить? Нет, я не ставил. А когда меняете уже резину? Неделю через две, наверное, уже надо будет менять. Да я думаю, на днях поменяю резину, если так все с погодой будет. Ставить наклейку нет. Также изменения в правилах коснутся начинающих водителей со стажем менее 2 лет. Теперь они должны сообщать о своем водительском стаже при помощи восклицательного знака в желтом прямоугольнике на заднем стекле. За его отсутствие грозит штраф в размере 500 рублей. Кроме того, теперь им запрещено брать на буксир другой транспорт.